Добрый день, дорогие пекари! Сегодня я хочу опять же вернуться к разбору тем по выпечке на заквасках, к разбору ваших вопросов. И периодически появляются вопросы, почему хлеб получается кислым. И сегодня разберем тему, почему хлеб на закваске бывает кислым. Начнем с закваски. Закваска у нас, как известно, растет на микробиологической такой культуре, которая состоит из молочно-кислых бактерий и диких дрожжей, которые мы выводим спонтанным способом, разными методами, но спонтанным способом на муке и воде. Так вот, как уже следует из названия, у нас есть молочно-кислые бактерии, и, естественно, в результате своей жизнедеятельности они продуцируют молочную кислоту. Когда они питаются мукой, они продуцируют молочную кислоту. И эта кислота в закваске может накапливаться. И потом, когда мы печем на этой закваске хлеб, часть кислоты, естественно, переходит в хлеб, и, опять же, окисляются мука, которая у нас в основном замесе в тесте, и хлеб может получиться кисловатый. Почему так бывает? Первый главный фактор – это кислотность исходной закваски. Прежде чем выпекать, лучше понять, насколько кислая у вас исходная закваска. Обязательно ее попробуйте. Я оставлю ссылку в описании о том, какие могут быть пропорции кормления заквасок, чтобы снизить кислотность вашей будущей опары, вашего будущего теста. Момент первый – проверяйте кислотность вашей закваски. Если она очень кислая, то, естественно, мы кладем ее меньше, кормим больше и так далее. Посмотрите видео, вы обязательно поймете. Второе – это количество закваски в тесте. Этот фактор очень взаимосвязан с первым. То есть если у вас закваска кислая и вы еще положите ее достаточно много, то большая вероятность, что хлеб у вас получится кислый. И даже если у вас закваска средней кислотности и вы положите ее много, то опять же есть риск получить кисловатый хлеб. Кислый либо кисловатый, здесь уже каждый на свой вкус определяет. Чтобы этого не делать, чтобы этого не было, необходимо соблюдать процентное соотношение закваски к весу теста. Обычное стандартное количество закваски, либо опары, то есть либо закваска на пике, либо опара, освеженная несколько раз, это 15-20% от веса муки, которую вы добавляете в тесто. То есть вы берете количество муки, высчитываете 20% или 15%, и вот такое количество закваски вы кладете. Но если вот именно при такой пропорции вы чувствуете повышенную кислотность теста, вы тогда снижаете количество закваски. Еще важный момент – это температурный режим, при котором у вас выращивается подкормленная закваска, и температурный режим, при котором выбраживается у вас тесто. Оптимальный температурный режим для пшеничного теста, сейчас мы говорим о пшеничном тесте, от 21 до 24 градусов тепла. Все, что выше, уже жарко, и возникает риск перебраживания теста. Если ниже, то вы рискуете слишком замедлить процесс брожения, затянуть его и не получить желаемый результат. От 21 до 24 – это оптимальная температура брожения теста. И еще раз повторюсь, температура брожения имеет значение на всех стадиях процесса тестоведения, начиная от подкормленной закваски, затем постановки опары, затем выбраживания теста и, естественно, финальной расстойки уже в формах либо в расстоечных корзинах. На всех стадиях необходимо соблюдать температурный режим. Если у вас жарче, то включается другой фактор – это время. То есть мы можем регулировать либо температурой, либо временем. Если у вас жарче, соответственно, вы снижаете время брожения, уменьшаете время брожения. И вместо стандартных 6-5 часов брожения первоначального вы делаете 3-4 часа брожения. И точно так же вы сокращаете время расстойки с 3 часов до 1,5-2 часов. Именно с той целью, чтобы хлеб не успел набрать кислотность. Еще один важный фактор.
Он тесно связан с тем, что я уже говорила до этого. Я говорила, что закваска может быть кислой. Но кислое – это то, что мы ощущаем на вкус и понимаем, что да, она кислая, она эту кислоту передаст. На самом деле кислая закваска очень часто бывает также малоактивной. Это не обязательно, но часто она бывает малоактивной. Активность – это скорость ее роста и скорость накопления газа в ее порах. Если вы видите, что закваска у вас растет достаточно медленно, она имеет очень мелкие пузыри, и она слабо разрыхляет тесто, то, скорее всего, у вас больше молочно-кислых бактерий в вашей закваске и меньше диких дрожжей. Такая закваска называется слабой. На вкус она, как правило, кислая. И если у вас слабая закваска, соответственно, что у нас получается? Вы ждете, когда хлеб поднимется, она медленно поднимает хлеб. Вы хотите не кислый хлеб, а в ней повышенная кислотность. И исходная повышенная кислотность плюс длительное брожение, чтобы дождаться, когда же он поднимется, в итоге вы почти гарантированно получаете кислый хлеб. Давайте все это объединим и подытожим. Итого, у нас есть несколько факторов, которые воздействуют на кислотность хлеба. Это повышенная температура, это слишком длительное время брожения, это исходная высокая кислотность закваски и это слабость вашей закваски, то есть ее слабая способность поднимать тесто. Смотрите, какой у вас именно играет фактор, если вы получаете кислый хлеб, регулируйте его. И пишите мне в комментариях, что у вас получилось, пишите вопросы, я постараюсь ответить на все. Будем печь, будем общаться и испечем еще очень много всего интересного.